А перед просмотром данного видеоролика хочу позвать вам канал Супер Котик. На канале данного автора вы найдете видео, такие как сделать чехол своими руками, открытие крутых штук с AliExpress, а также много другого вас ожидает на этом канале. Канал был открыт совершенно недавно, поэтому на нем, друзья, всего лишь 6 подписчиков, но вы можете подписаться и порадовать автора данного канала. Также обязательно ставьте лайки. Ну, можно и дизлайки, но это должно быть очень редко. Ну и, собственно, ссылка на данный канал, как всегда, будет в описании. Хай, друзья! С вами Стив Про. И я знаю, что я перешел просто супер в эту игру, но ничего страшного. И сегодня у меня для вас довольно классный мод, который добавляет музыку в наш любимый Майнкрафт. И это будет суперски. Что ж, уже в главном меню мы слышим эту музыку, которая замечательная. Даже если вы перейдете в игру, вы также услышите другую музыку. Что ж, давайте сейчас там загрузится мир. И, кстати, фоновая музыка главного меню все еще работает. Потому что вот такой фон у нас еще остается. Что ж, музыка резко пропала, и мы ждем появления следующей музыки. Что ж, ждем. Ждем пока что все тихо, тихо, тихо. Ух ты, довольно странно. А это, наверное, мы вместе с вами тогда это делали. Но пока что музыка появляться не хочет. Так, ждем. Собственно, ждем. Друзья, очень странно, но музыка не появляется. Что ж. Вот, прислушайтесь. Вот и появилась еще одна музыка. Ну и, собственно, вот такая фоновая музыка вас будет преследовать на протяжении всей игры. Это, правда, очень классно. Вам придется просто установить данный текстур пак, и после чего становится вот эта вся музыка. Возможно, в данном видео будет немного необычный голос, но это связано с тем, что я записываю. Ну, как сказать, внутренний звук вместе со своим звуком происходит вот такой довольно необычный. Ну, собственно, друзья, вы понимаете, что происходит. Поэтому... ожидайте то, что сейчас... Ну, я не знаю, что сказать. Короче, друзья, вот такой классный мод. Скачать можете, перейдя в описание под данным видеороликом. И вы можете наслаждаться вот такой красивой музыкой из Майнкрафта. Что ж, не забывайте ставить лайки, а также подписываться на канал.